Ребят, всем привет! Новый день, новая работа. В работе Mitsubishi Pajero с проблемой скрежет под крышкой клапанов. Ну и пропала производительность мотора, плюс плохо начала заводиться. В общем, ребят, предыстория. Эту машину мы делали недели 3 назад. Меняли первую форсунку, потому что она по параметрам сюда вообще не шла, ну то есть плохо работала. Потом рокер на выпуске, ребят, когда делали, кто-то делал мотор, открутилась гайка регулировочная, упала в головку, приопустился регулировочный винт и сам распредвал начал бить по самому рокеру. То есть один выпускной клапан просто не работал вроде бы на третьем цилиндре. На третьем или на четвертом цилиндре. Что мы сделали? Форсунку мы поменяли, прописали, параметры стали как надо. Дальше, что мы сделали? Рокер мы нашли, то есть по рокеру, ребят, мы нашли регулировочную гайку, она валялась в головке, все закрутили, отрегулировали выпускной клапан, ну и посмотрели тоже по клапанам. Это все поставили и все работало. В общем, и что я думаю, из-за того, что гайка открутилась, ребят, приоткрутился регулировочный винт и постоянно распредвал бил по самому рокеру. Там идет подшипник игольчатый. Я думаю, что просто, ребят, его разбило, и когда уже все отрегулировалось, все сделалось, просто заклинил вот этот сам подшипничек, и, ребят, начал распредвал просто шкрябать по самому рокеру. И вот и появляются эти звуки. В общем, проблема, я думаю, в заклинившем рокере. Ну, я думаю, что тоже придется менять распредвалы, потому что когда я откручивал распредвал, потому что впускной распредвал, он был, ребят, хороший, а по выпуску уже были проблемы. Я даже показывал хозяину, там уже такие выработки были, ну, на самих шейхах, которые толкают сам рокер. В общем, ребят, буду разбирать, буду смотреть, а там будем уже видеть, что надо менять и в чем проблема. Ну что, ребят, есть уже результаты. Мотор разобран. Ну, как мотор, верхняя часть. Впускной коллектор разобран, крышка клапана снята. Все трубочки с ТНВД на форсунке сняты, чтобы снять клапанную крышку. Вот так это выглядит. Набор, ребят, болтов наш. В общем, проблема, как я говорил, у нас что-то типа как будто заклинило и такой скрежет. Скрежет, ребят. В общем, смотрю, прокручиваю все рокера, ребят, все окей, все, то есть как было, так и осталось. По зазорам посмотрел, все четко, по впуске, по выпуску тоже все четко. Покрутил каждый, ребят, вот видите, на рокере, видите, внизу стоит такой ролик. Все ролики крутятся, ничего не заклинивши. То есть это наша ситуация радует. Дальше шестерня разрезная на месте, эта шестерня тоже все ок, по ремню, ребят, все ок. То есть начинаем разбираться, почему же мотор работал так грубо и оно все тарахтело. Дальше, ребят, смотрю и нахожу, сейчас покажу вам, вот трубка, ребят, вот трубка, блин, не видно. Сейчас попробую вам показать, чтобы вы увидели вот отсюда, ребят, трубка ЕГР. В общем, ребят, не видно. Вот здесь стоит трубка ЕГР. Вот она с масляного охладителя идет, получается, в головку. И там прорвала прокладку. То есть, если вы помните, в детстве мы брали бумажку, ребят, и свистели. В общем, выходит такая же самая штука, что прокладка состоит из 3 или 4 частей. Здесь снизу был прорыв. То есть, когда мотор нагревается, между металлом происходит порыв воздуха и начинает такой типа как свист, типа как скрежет и все остальное. В общем, эту проблему я нашел. Дальше, ребят, проблема. Почему же мотор работает, такое ощущение, как будто клапана разрегулированы. Потому что идет обогащенная смесь воздуха. Из-за того, что обогащенная смесь воздуха, ребят, неправильно работают все датчики и начинается такое, что много поступает топлива. И мотор начал так аж грубо тах-тах-тах-тах. Ну, то есть, ребят, прорыв воздуха, неправильная смесь образования. Из-за этого мотор работал плохо и типа как клапана были разрегулированы. Вот и вся проблема. Просто банально из-за простой обыкновенной прокладочки, ребят. А если честно, я и распереживался, потому что думаю, блин, ну все ж четко. Думаю, может с форсункой проблема, может с тем проблема, может с тем проблема. В общем, ребят, я ночь так спал неспокойно, ну а тут
тут вообще. В общем, позвонил хозяину, хозяин говорит, что заказываем набор прокладок. Сейчас я еще откручу и покажу, откуда же оно пропускало. Да, такое место, все равно пришлось бы снимать все коллектора, потому что здесь, ребят, не добраться. Вот это что единственное, что даром сняли клапанную крышку. Ну, как даром. Ну, ребят, надо было это сделать, потому что сразу это не видно. Оно видно даже трубка, он, ребят, ТНВД. Если видите, оно вдалеке, она вся черная. То есть его засрало уже сажей, гарью и все остальное. И видно, что по первому и второму цилиндру ребят, на впуск, видите, мокроватая. Видите, тоже мокроватая. Здесь, видите, сухо. И здесь, ребят, сухо. То есть вход ЕГР сюда, неправильная коррекция топлива и лили форсунки. Первая, вторая максимально лила. Из-за этого и создавался такой рокот форсунок. Все, ребята, да, сейчас разбираю по трубке вот этой ЕГР с теплообменника, который идет. И вам покажу, что же там произошло. Ну что, ребят, трубку я уже открутил. Это одно место, это от теплообменника. И второе место, которое она прикручивается к головке. Если видите, вот здесь по кругу идет нагар. И знаете почему, ребят? Здесь просто забыли закрутить одну гайку и со второй стороны вторую гайку закрутить при сборке мотора. В общем, с этой стороны было хорошо зажатой, а с этой стороны я взял вручную через вот такой вот переходничок. Переходничок, ребята, это все открутил. То есть руками это все легко выкрутилось. Резьбы внутри, ребят, блестят. Гайка с другой стороны тоже блестит. Так же само и с этой стороны тоже блестит. А знаете почему? А потому что было откручено, повыбивало все такие, как сказать, посадочные места уже. То есть трубка просто она гуляла по себе понемногу и пока не выкрутилась максимально. В общем, вот такой прорыв газа. В общем, ребята, такая проблема по машине. Все, по прокладкам заказываю, все собираем на место и отдаем хозяину. Ребят, всем привет, новый день, продолжаем работу по машине. Вчера были заказаны прокладки, сегодня, ребят, уже в 9 часов мне их привезли. Привезли вот такой вот наборчик. Да, ребят, набор я заказал объемный. Почему так сделал? Потому что если заказать вот таким набором, он выходит намного дешевле, чем мы закажем, например, нам надо вот раз прокладка, два прокладка, три прокладка, 4, 5 и тут лежит, ребят, шестая, под ЕГР еще прокладочки. В общем, намного нам это дешевле выходит, чем заказать по отдельности на клапанную крышку, на впускной коллектор, на то, ребят. Где-то на 50% выходит дешевле. В общем, было принято решение заказать вот такой вот набор и собирать машину. В общем, все, ребят, тогда что делаю? Тогда сейчас вычищаю вот этого виновника, который у нас был не закрученный и сёк. Ставим новые прокладочки и это все обжимаем. Ну что, поверхности, которые все будут прилегать между трубкой и теплообменником, все повычищал. Резьбы пробрызгал медной смазкой. Здесь тоже все вычистил. Так же само шпильки пробрызгал и надел новую прокладку. Это, ребят, наша вторая прокладка, которая будет вставать между теплообменником и трубкой. Трубку тоже все очистил, все блестит. Все, ребят, теперь начинаю установку. Ну что, ребят, не бывает все так просто, раз, прикрутил и все. В общем, по теплообменнику все хорошо закручивается, вжимается, а по головке есть проблема. С одной стороны шпилька вжимается, а со второй стороны, ребят, она просто вытянулась вместе с резьбой. То есть я даже ее и не поджал. Сначала думал, что проблема в гайке. Здесь стоят металлические гайки. Сейчас покажу, она сфокусируется. Блин, не хочет. Металлическая гайка стоит. Я взял уже новые медные гаечки, какие оно должно быть. Все поставил, думал, что есть проблема по гайкам, а ну нет. Я начинаю втягивать, а шпилька просто начинает вытягиваться. Вот, ребят, и проблема, почему не была вжата прокладка по ЕГРу. В общем, что делаю, не знаю. Буду или высверливать, нарезать, ребят, или сейчас что-то захимичим. В общем, потом покажу по результату. Ну что, ребят, новая шпилька, новая резьба и новые гайки впрыгнули на свое место с новой прокладкой. В общем, вот так теперь выглядит. Медные гаечки, новая шпилька, новая прокладочка. С этой стороны тоже медная гайка вместо железной. Трубка уже втянулась, больше по ней проблем не будет. И хочу показать старая шпилька, наша старая, ребят, резьба. И вот такие стояли металлические
гайки вместо медных. В общем, все. Что дальше делаю? Дальше остаются там некоторые крепления. Надо все пособирать, поприкручивать. И вычищаю посадочное место, где будет становиться прокладка. Здесь, где будет становиться кольца. Это все вытираю. Вытираю тоже места, где будет устанавливаться на крышке тоже новая прокладка. И устанавливаю крышку на свое место. Ну что, ребят, продолжаю работу. Что было сделано? Посадочное место, где будут все прокладки прилегать, все полностью вычищены, вытерто. Промазал немножко здесь герметиком, потому что здесь полумесяц, боюсь, чтобы не протекало масло. И промазал, ребят, вот здесь, где соединение, как сказать, распредвала и головки, то есть верхней крышки. Вот здесь вот так вот и вот здесь вот так вот, ребят. Дальше, что было сделано? Прокладка впрыгнула новая. Тоже здесь все прочистил, максимально попытался вымыть крышку, потому что она уже была очень грязная. Ну так все выглядит. Все, ребят, тогда собираю все на место. Ну что, ребят, крышка клапана уже на своем месте, кожух ГРМ тоже уже на своем месте, все полностью поприкручивал, крепление поприкручивал, крышка обжата, новая прокладочка раз, новая прокладочка два, трубки топливные тоже уже на своем месте, все крепления тоже прикручены. Все, ребят, теперь можно устанавливать впускной коллектор. Ну что, ребят, как вы видели, машину я завел, все нормально, все окей, ну есть нюанс. В общем, машина начинает прогреваться и начинает появляться стук. В общем, это был не скрежет, это был не свист, а это просто был стук мотора. Ну, не знаю, что делать. В общем, позвонил я хозяину, хозяин приехал, он все послушал, потому что за рулем, когда он ехал, был не он, а была его дочка. И она говорит, да, это был стук, а не скрежет. В общем, ребят, прогреваю еще сильнее машину, а он все интенсивнее и интенсивнее. Начинаю снимать форсунки по одной, думал, может детонация по форсункам. Нет, ребят, ни по форсункам, ни почему. Ну, то есть есть проблема где-то внутри мотора. В общем, по распредвалу я видел все нормально, по ракерам все нормально. Начинаю снимать поддон. В общем, будем снимать поддон и смотреть, что там внутри происходит. Ну что, ребят, снял я уже поддон. Для того, чтобы снять поддон, пришлось снять мне передний мост или передний редуктор, как правильно называется, я не знаю. В общем, ребят, снимаю и хочу показать, пока все по-живому. Вы посмотрите, сколько стружки я нашел в поддоне. Не знаю, что это такое, что это за стружка. Буду сейчас разбираться. Или масляный насос, или вкладыши. В общем, ребят, вот такие вот дела. Ребят, всем привет, новый день и продолжаем работу по Mitsubishi. Как вы видели, я вчера снял поддон, посмотрел на наличие стружки. Да, стружка присутствует в поддоне. Сейчас вам, ребят, покажу, какая стружка. В общем, ребят, то я показывал на руке, а хочу показать, уже я стружку выложил, она немножко стекла, вот такие лопухи находятся в масле у нас. Это уже, ребята, ну кругом здесь и там, и там, и там. Короче, микростружек много. Здесь вообще такие, как перья, сторчали на маслоприемнике. В общем, ребят, стружки полный мотор.
Дальше хочу вам показать, вот так это все выглядит изнутри. В общем, что дальше делаю? В общем, надо выяснить, откуда же, ребят, стружка. Снимаю все шатуны и каждый шатун пробую на пальце. Ну, то есть пробую, чтобы не шатался в пальце, в поршне. Короче, все шатуны по вкладышам нормальные, пальцы нормальные, поршня нормальные. Дальше снимаю все по очереди корня, смотрю. Тоже, ребят, все окей. В общем, по коленвалу вообще вопросов нет. Ну, а дальше остаются у нас вал балансира, ребят, и дальше уже маслонасос. В общем, сейчас покажу, что я снял. А снял я, ребят, переднюю решетку, основной радиатор кондиционера, чтобы не спускать фреон, попытался максимально ее и вверх, и вниз опускал. Ну, в общем, пытался, чтобы не спустить оттуда, ребят, фреон. В общем, это у меня все вышло. Дальше я снял правую плиту, где крепится ТНВД, снял балансвал, потом снял сам маслонасос, ребят, снял тоже балансвал, вытянул. Выяснилось, помпа, ребят, под замену, сальник распредвала тоже течет под замену, хотя, еще напомню, мотор только сделанный. Дальше по коленвалу все ок, по вкладышам все ок. Дальше выяснил, что, ребят, генератор тоже сильно шумит, ну, то есть подшипники там, они, ну так, может на телефон, ребят, не слышно, но они просто сухие и шумят и подклинивают. В общем, генератор тоже надо будет под реставрацию. Дальше, в общем, ребят, объясняю, что было. Верхний балансвал схавала полностью втулку и побила сам балансвал. Нижний, ребят, который балансвал находится там, еще более-менее, ну, вкладыш уже пошла медь там. Или втулка уже пошла по нему медь. Мои подозрения, ребят. Масляное голодание по насосу. Насос немножко уже, как сказать, не давал того давления, что надо. Турбина тоже, ребят, под реставрацию, потому что съела крыльчатку и уже по турбине начала болтаться. То есть, ребят, по мотору было просто масляное голодание. Я не знаю, как не тронуло вкладыши. Вкладыши, ну, я уже не снимал, не показывал. Ну, вкладыши, ребят, ну, то есть я не фоткал, ребят, ни видео не записывал по вкладышам. Ну, поверьте, вкладыши более-менее в адекватном состоянии. Ну, то есть по вкладышам, по коленвалу нету, а вот по балансвалам, ребят, вообще вопросы писец просто. Просто писец. Вот там внутри, ребят, должна стоять втулка. Я уже оттуда все повытягивал. Сейчас я вам покажу, что я оттуда вытянул. Оттуда, ребят, вот такой уже остатки вкладыша. Раз. Вот это, ребят, остаток вкладыша 2. И там я еще повыкидывал это все. Что с верхним балансвалом? Ребят, вот так его погрызло. Вот так это все выглядит. Блин, не хочет фокусироваться вот так. Вот так, ребят, это все выглядит. А должен быть, ребят, вот такой. А он сейчас у нас вот такой вот. То есть балансвал под замену. Вот это, ребят, втулка тоже под замену. Вкладыш под замену. Но надо еще посмотреть, померять будет посадочное место, где вставляется, ребят, прессуется сам вкладыш. То есть завтра это все промеряю и будет видно. Дальше по второму вкладышу. По второму вкладышу он только, ребят, начал. Сейчас покажу по второму балансвалу. В общем, вот так это выглядит. Нормально. А тут, видите, он уже синий. Его тоже, ребят, под замену. И здесь уже появилась выработка. То есть один балансвал под замену, второй под замену, втулка под замену. И, ребят, насос под замену. Почему насос под замену? Потому что, во-первых, что он давал масляное голодание. Во-вторых, вы посмотрите, какие на нем трещины. Вот так. Трещина раз, ребят. Оно просто на телефоне оно не показывает. Потом, где я еще находил тут? Сейчас я тряпочку, ребят, возьму. Все в трещинах. Все, ребят. Это все тоже маслонасос тоже треснувший. И здесь еще где-то в одном месте. Блин, где же они? Все, ребят. Тоже пошли трещины. В общем, маслонасос полностью весь растресканный. Я не знаю, по каким причинам он потрескался. Но виновник всего это маслонасос. Я спрашивал у хозяина, говорю, когда ремонтировали мотор, меняли маслонасос, сказали, что нет. В общем, 200, сколько там тысяч, 230 вроде бы, или сколько, ребят, с копейками.
И маслонасос приехал. Ну, он даже видно дает вот такую, здесь аж синеву дает. В общем, здесь он и типа как перегревался. Я уже, ребят, не стал его откручивать. Смысл его откручивать я не вижу. Маслонасос под замену, один под замену, второй под замену, втулки под замену. Ну, и, ребят, еще есть проблема. Еще есть проблема. Проблема у нас по переднему мосту. В общем, по водительской стороне все ок, а по пассажирской стороне, видите, сальник весь просто мокрый. То есть надо будет отщелкнуть отсюда привод, поменять сальничек, ну и вставить это все на место. Ну и может быть уже поменять в редукторе масло. Дальше еще у нас, ребят, проблема. Это еще я выяснил, когда человек приезжал недели 3 назад. Мы меняли луковицы и все остальное. По рулевой рейке тоже рейка течет. И с левой стороны еще более-менее, а с правой просто, ребят, она аж хлыщет маслом. АТФ-кой. В общем, тоже под замену. В общем, дальнейшие планы. Завтра приезжает, ребят, хозяин, мы это все обговариваем. Смотрим по наличию запчастей, но это может сегодня уже подведу итоги. И будем это все менять. Менять, делать, пробовать это все восстановить, чтобы это все работало. То есть турбину отдаем, генератор отдаем на реставрацию, сальник меняем, 2 втулки, баланс валы, новые насосы. Ну, короче, ребят, я уже повторял, ну не хочу еще. В общем, да, дорого будет, ну что сделаешь. В общем, ребят, вот такая вот работа. Начали типа со свиста, со скрежета, с какого-то, а закончили втулками баланс-валом. Ну, я читал, что эти баланс-валы глушат, заваривают вот эти отверстия, что-то там ставят. Ну, я, ребят, не хочу. Я думаю, что это будет, ну, если они здесь стоят, их надо восстановить, и чтобы они дальше работали. В общем, ребят, на этом буду завершать. Всем спасибо за просмотр, за лайки, за комментарии, за подписки. Дальше будет. Всем пока.